Поняла, с украинкой будете разговаривать о войне и политике? А вы с Украиной, А давайте, давайте, вы с Украины, да, я так понял? Да, у вас же есть значок. А откуда, а откуда... ну, мы же тоже, вы говорите, с Украины значок. Значок это не о чем У вас не Россия. А, ну вы говорите, а почему Украину я поставил? Ну вы что-то как-то это, меня запутали, у меня все страны, да, я Россия, да. Меня запутали, в общем, на старости лет. Ладно, я слушаю, что там по войне, что-то вы хотели что За сказать. За что воюют россияне? Можете мне объяснить? <как> ну, умер. Это, наверное, сейчас скажу. Сейчас скажу, как-нибудь сформулирую. Вот у меня дед, кстати, в Донецке погиб. В Донецке в 1943 году, а жил в Средней Азии. Вот зачем он погиб в Донецке, находясь в Средней Азии? Вот вот мне так вот, вот так вопрос можно поставить? Потому что в сорок третьем году он погиб в Донецке? Да, он, он жил в Средней Азии, это 2000, до этого Донецка, это... Э, а что это, это было это, за наступление? Что это было за да, наступление? Что это была за битва в Донецке, что он там погиб? А, а, это, а это Советский Союз на Украину напал. Так Украина была в оккупации до 44-го. А, а кто ее оккупировал? Немцы, нацисты немецкие. Да ладно. Да ладно, да ладно, не может быть. В то время да, сейчас Россия уже заняла их место почетное. Сейчас у нас уже оккупанты есть да, другие. Из-за это, из этого все... Так, а, подождите, ты, ты ваш, дед, я, я молчу, молчу, ваш молчу. дед, что он делал в Донецке, это вы спросите у Сталина. Зачем он отсылал ваших дедов в Донецк? Понимаете, я не знаю, если он в Донецке погиб, если вам верить. Ну, вот что-то нестыковые. Mm -hmm. Ну ладно. Вы я не, не буду стыковка. в этом вы Мне знаете, сейчас мне не это неинтересно. За лучше что, знаете, за что вы... погиб ваш дед, всем понятно. За что погибли а, наши вообще. деды, тоже всем понятно. Как всегда. Вот мне непонятно. За то, что и сейчас, за то, что и сейчас погибают, за не, свою за что? родину, Чтобы... за Хайки свою родину. Да, свою роль. А Путлер, это тот же Гитлер. Чем он отличается? Не-не-не. В то время Хайгита вот это, это вот... А, четыре кричат, украинских это фронта кричали, да? Четыре украинских фронта кричали. Не, вот мы дед на украинском фронте как раз и погиб Вы не воевали. Одну. Вы там вообще в Татарстане сидите и молчите. Вы вообще не воевали. Вы вообще а, там ладно, сидели вообще и ждали, когда украинцы вам это, свободу да, отвоюют. Да, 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 да. да, украинцы а, воевали, а, а, блин, украинцы ой, воевали, ой, а ой, вы нет. А, не, нет, нет, конечно Больше нет. кричали русские в Обскове, в Брянской области. И не только. Два mm -hmm. миллиона больше русских было, россиян бы, вошли в дивизии СС, mm -hmm. если вы не в курсе. Очень много а, ну, было гренадерских дивизий. 29-я, 30 36 это, например, казачьи дивизии mm -hmm. СС. Ага. СС. Ага. Так что ага. больше двух миллионов россиян были в, этой, в этих дивизиях. Так что давайте не будем. Первые я, я месяцы, не буду. первые месяцы знаете, я... советских военных и особенно русских, э, сколько миллионов сдалось в плен? Кто, почему сколько? они сдались в плен? Я не я хотели не... воевать за родину. Ну, ну... А ну, украинские, я, ну, так, подождите, украинские военные в двадцать втором году, двадцать втором году, когда Россия пришла под Киев, украинские военные сдавались в плен миллионами. А украинские военные в 22 году? Украинские военные, да, когда две, выписали а из когда жгли это? ваши колонны оккупантов и жгли танги, а, а, а сбивали самолеты. Почему году? они не сдались россиянам? Оборолись году, да? за свою Родину. За какую Родину? Как за какую? За свою, там, где родились. За какую? За а, то... Минуту, подождите, минуту. подождите. Я... Кто, вы так, кто такие могу, вы россияне, которые, которые вошли на танках с оружием и бомбили Киевскую область, Черниговскую, Сумскую и самолета бомбы скидывали на дома? Это кто когда? они такие? Когда? Когда? В 22 втором году. Когда? когда? Сколько раз повторять? А, двадцать втором. В двадцать втором году, 24-го февраля, ну, начало бомбежки 2020 полномасштабное вторжение с 14-го года агрессия. Но я вас а. сейчас спрашиваю, почему, что это было в 2022 году? В качестве кого Не, вы... россияне вошли в Украину, 200 тысяч группировка бандитов пересекла границу Украины на танках и с автоматами в руках? В качестве кого? Это все вопрос. Государственная граница украинская была пересечена оккупантами, которые оккупировали Мелитополь. Давайте я отвечу, Оку... вы. То есть я это Запор... буду... Сейчас я вам объясню, чтобы не было потом непоняток. Хорошо, Запорожская давайте, область, давайте. Мелитополь, была оккупирована угу. в первые дни. Херсон, областной центр и область, была оккупирована. Это что было? Немцы точно так же уходили, оккупировали. Где советские войска сопротивлялись, там были бои. Где не сопротивлялись, там было тихо. Сейчас... С 2014 -го да года. Ладно, Точно да. так же Россия делает. Сначала Крым вошла, там боем не было. Да? А, а, На, а э, в Донецкой было? области бои были. А почему в Крыму не было? А почему в Крыму не было? Потому что не захотели воевать с россиянами соседями. Как почему? Вам не угодишь, а, а, Вам не не, угодишь. А сейчас были, воюем да? плохо. Тогда не воевали тоже плохо. Не, я, вы определитесь, я что во... вы хотите. Вы воевать, не... чтобы, я... Я... чтобы мы воевали, или мы чтобы не воевали. Вы как хотите? Лично вы как Я... хотите? <laughs> как Я вам больше нравится, слушаю. когда украинцы воюют с вами или не воюют? Я только слушаю вас. Как вам Очень больше нравится? нравится? Как вы больше предпочитаете? Я могу ответить. На этот вопрос сейчас ответьте. Вы ответить можете. А вы боретесь против советского наследия? Я вас спрашиваю. Вам как ну, больше нравится? Когда не, украинцы не, не, вот... воюют с вами или когда просто отступают и отдают я, вам город? Я, я вообще против войны, знаете, нет, вот тогда, честное слово. Если против. вы против войны, то вы, вы не выходите на улицу, не говорите об этом. А мне интересно, вы против Советского Союза? А где Советский Союз? Не, ну, э, за советское наследие у вас борьба в Украине, нет? Вы за Какая это или против? Какая борьба? За какое наследие? Вы, вы с ума сошли? Ну, а, вы, а нет такого, Какое да, Какое наследие советское? Кому оно надо? Ну, все, Кто на него претендует? А, а, вы даже, даже Булгакова снесли, который Булгаковы никак в советском союзе отношения не А что-то мы Булгакова должны были сносить. Кто вам такое сказал? Я не знаю. да, да Зеленский сказал. Зеленский сказал. Ну, Снесли, значит, Фигит. так надо. Вам какое дело? У вас вы, зачем памятники Сталину ставили? Поставил Путин не, не, 95? Минуточку, минуточку. 95 памятников вот это... при Путине, а при Советском Союзе всего было 10 Сталину. Так, а я, почему? Я, почему я, в Советском я, Союзе Сталин не был так популярен, как стал популярен уже в России, а? независимости? Я скажу, потому что господин Хрущев, который... Вы знаете такого господин Хрущев, который Хручев. объявил. Советский Союз до какого года существовал? Потому что культуричности объявил господин Хрущев. Я вам даже больше скажу, он Сталин даже в мавзолей лежал рядом с Лениным и было написано, «Ленин Ленин сталин Советский Союз в каком году распался? А в каком? Я вот не знаю. Ну, я, 91 блин, расскажите. Так после да Хрущева ладно? сколько лет прошло управление Хрущева? Не, не, не. Как минимум тридцать. Почему памятников Сталину не поставили? Потому что это тенденция. Поставили десять вот штук на всю весь Советский на всю Россию, Точнее, на а, всю на Россию. а на Украине сколько? На Украине всю Россию памятник, поставили 10 Сталину? штук. А, на, а, а А Путин девяносто а штук. А за что вы Сталину памятники ставите? За то, что он вас уничтожал? Не. Нет, мы ставим памятник Сталину за то, что он создал границу Украины, за, Була, за, за, punishing. за то, что границу Украины создал. Он создал границу Украины? И... Границу Украины, да. Границу государства то, Украины. Мало ли кто что создал. Вы ее признали? Признал весь мир. Вот это самое главное. Серьезно? Ну, Сталину, значит, надо респект. А где ему памятник на Украине? Слушайте, вы вообще Где? про свой Татарстан лучше скажите. Почему у вас же Татарстан да, провозгласил независимость, если да, вы забыли? Ну. Но... Да. У нас есть. А что же вам да, Путин да. или кто там тогда был Ельцин, Путин, кто был тогда президентом? Кто вам не Путин еще не был? Ельцин, наверное, или кто? В каком году был референдум в Татарстане? Да я не знаю, вы лучше меня знаете. Я. 90-е годы, но я не помню точно, какого. Да, ну ладно, ладно. И проголосовали все за независимость. Почему? Татарстан не отсоединился, если он проголосовал за независимость. Не, ну мы независимые. Не... А Соединенные Штаты, их 90 штатов, государства. Да. А, а, а вот в Америке. А вот в Америке. Не-не-не, я вам просто привожу. Пример. Я вас а в Советском Союзе было 15 государств. Татарстан а был после проведения референдума о независимости не стал ага. независимым государством. Мы, не независ... Мы независимые в составе в Российской Федерации. Вы не, да. не за... вы зависимы. Вы в составе Российской Федерации, а вы должны были стать. Это... Нет Хорошо, поставили. давайте я послушаю, а, как мы должны были стать? Отдельным давайте. государством. Как? А это где так написано? Где посмотреть можно? Референдум есть, зачем было проводить Татарстане? Ну, это, не, ну, что признать, что суверенное государство, да. У нас есть границы, у нас есть... Армия у нас есть, свой руководство А у что у остальные республики не проводили такие же референдумы? Тоже есть, не, Башкирия, пожалуйста, тоже проводила. Проводила? Э -э Республика Чечня Хорошо. проводила, да. А почему а? Чечня, когда тоже провозгласила свою независимость и выбрала президента в 90-х а годах, в Россия на нее напала? Нару... А, вы не, не, не путайте. Что, а, подождите, кстати, а почему... чем отличается да, да. Вот референдум ваш и референдум в Чечне? А, отличается референдум в Чечне-2 было. Когда украинские боевики, как Сашко Белый... Помо... Сашко Минут... Белый – это гражданин Российской Федерации. Я не понимаю, почему вы да все ладно, время его упоминаете. Да ладно, да ладно. А он российский? Серьезно? Он родился в России. И что? А у вас и сырский что, где родился? Ну а и вот и спросите у своего россиянина, а сырский... зачем а он, он воевал родился? против э, России. <laughs> а, а сырский ваш где родился? Ну, какая разница, где кто родился? Я а, вас да, удивлю, конечно, но никакой, у нас очень русский. много живет русских. И представляете, у нас не, даже не русский, существует... Надился, Вы почему вообще стрелки переводите? Я вас спросила, Я почему, среди... когда Чечня объявила о своей независимости, Россия на нее напала, а на вас нет? Я еще раз объясняю. Объясняйте. Что... Не... Вопрос слышали? Я слышал. Я почему на Чечню потому напала Россия, сашко -белый, сашко -белый а на Татарстан не напала? Потому что в Татарстане Сашко Белый не помогал. А что была война в Татарстане? А, а в Чечне Сашко Белый помогал. В Татарстане война была, я вас спрашиваю. А еще это уже второй вопрос. Вас первый ответил? Ответ, Татарстане мой? после провозглашения вас, независимости вас, война вас была? Первый мой вас вас первый ответ. Война была или не, нет? Да нет. <laughs> не было, не было. Почему? Не было, Потому что Сашко Белый не воевал. То а, есть один Ташко Белый Татарстане. меняет, как говорится, все вот эти... Все меняет то глобально, Сашко да? Белый все глобально Ташко... Сашко Белый поменял. Да? Россиянин. Россиянин Сашко Белый да. все поменял глобально. Ну, ну все, да, да. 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 Ну, вот ну, если бы да, Ташко Белый не пришел австады, в Татарстан, Масхады, то была бы тоже война, которые, да? Если которые, бы Ташко которые... Белый пришел в Татарстан, тогда бы начали бомбить Татарстан. По логике вот этого татарина. Вот так получается. А так Сашко Белый пришел в, это, в Чечню. А чего Сашко Белый вдруг взял и пришел в Чечню? Что там было? Может быть там началась какая-то движуха, да? Может быть в Чечне там движуха какая-то началась, да? Может быть началась война был. и поэтому Сашко Белый выразил желание вы помочь же чеченскому народу? Нет? Не так было? Это все вопрос? Я могу ответить? Так было или не так? Не, это вопрос да, так было или не так? Я могу ответить? Я могу ответить? Зачем спрашивать? Просто отвечайте, так было или не, не... так. Не... Вы забираете мое Сашко время. Белый Вы хотите сейчас, гражданин... чтобы уйти далеко-далеко, что ли? Давайте, давайте. Еще Сашко белый, сказать. я вас спрашиваю. Сашко белый был. Чего гражданин России Из-за этого. Ну вот что он пришел, гражданин. После России чего пришел. После чего чем он пришел? Я вот у вас хотел узнать. И зачем? Знаете, зачем Сашко пришел зачем? Белое в Чечню? Чтобы зачем? что? Вот мне интересно узнать. Он там вас. что? Жил Послушайте. в Чечне или что? Вот мне интересно. Он жил на Украине, кстати. А пришел туда гражданин ну... России, живущий на Украине, пришел Вот скажите, в Чечню... зачем И... русские а сейчас приходят в Украину, создают э, такие РДК-батальоны, русский добровольческий корпус, э, Легион Свобода России? Почему они пришли именно в двадцать втором году и создали эти, значит, корпуса, русские и легионы? Почему так случилось? Создали? Почему до этого для... русские не приходили, не создавали а в Украине со... свои а чего... добровольческие чего... корпусы? А? Да, а для чего они создали? А, а почему? Почему? После чего? После чего прочли Нет, россияне, вы для чего? Русские. Я не знаю Вы кого-то назвали, а не для чего? Я же не русский знаю, для добровольческий чего корпус в Украине существует, который борется против путинского режима на стороне Украины. Так, и что? После чего его создали, и почему вообще Я откуда создали? знаю. Вы объясните мне. Вы такие вот у вас познания великие, я хочу вас послушать. Вы не знаете, да. почему русский добровольческий да, корпус создался именно в двадцать втором году, 2022, ну, в да, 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 2022 февраля. Да, да. Вы не знаете? Да. Я не знаю абсолютно. Потому Нет. что Россия напала на Украину. И когда Серьезно? русские, которые были против путинского режима, пришли в Украину и создали свой русский добровольческий корпус и легион Свобода России, все добровольцы из России туда присоединились, тысячи добровольцев, которые воюют за свободу России от путинского режима. Понятно? Не за Украину, да. а за свободу России. Блин, так, вот, а? так вот, так вот, ага. так вот. Вернемся, проводим логи, логические цепочки, проводим логические да, цепочки, Кстати, проводим логические цепочки не... и возвращаемся к нашему, к началу нашего разговора. А по поводу Сашка Билова. Так вот, Сашко Билый тоже был один из русских, который воевал против путинского режима. Помогая немногочисленному народу чеченскому защищать себя. Окей. Как вы считаете, это герой тот, кто помогает слабым, или герой тот, кто нападает на слабых? Кто герой, а? Куда ты? О, вернулся. Кто герой, тот, кто нападает на слабых, или тот, кто защищает? Звук Звук пропал. У вас звук пропал. Кто герой? Кто герой? Я не слышу. Не ври. Не, слышу. не ври. Ты пере... Я... Я вас не слышу, не слышу. Он уже и камеру повтори. отключил. Он тебе вопрос задала. Вас... Не слышит Я он вас меня, не вы слышу. Я Все, не, не слышу. слышит. Ну мы Неудобные вопросики, да? Кто же герой-то все-таки? Тот, кто -то нападает на слабых, или тот, кто их защищает? Правда? Очень риторический вопрос. По поводу Сашка Билова. Так вот. Сашко Билый был один из русских, который помог немногочисленному чеченскому народу всего-навсего полтора миллиона населения, который боролся за свою независимость и за мир в своем маленьком государстве, который хотел просто жить своей жизнью и имел на это полное право, согласно международному праву. А такие, как Сашко Билый, это люди-герои которые пошли против большого государства, не перешли на сторону агрессора, не перешли на сторону сильного, а помогли слабому.